Все, перегнали машину во двор. Сейчас для удобства вот эту тягу снимем. Одну сторону я открутил уже. Сейчас будем пробовать откручивать вторую. И все. Вот он, мотор. Сейчас мы вот так лебедкой поднимем. Все, подняли мотор лебедкой. Сейчас приподнимем коробку. Тоже подвяжем ее за балку сверху. Ну, уберем стол. Подкатим под это место машину. Ну и будем опускать двигатель. Все, смотрим. Все, закатываем машину, опускаем мотор. Перевязал, первый раз неправильно сделал. Теперь подгоняем. Сейчас, думаю, для удобства я поддомкрачу машину и на подставке поставлю, чтобы под ней удобнее лазить было. Смотрим.
Вот так вот потихоньку, помаленьку опускаем. Все, мотор установлен. Все стоит на подушках. Не видно. Занял свое законное место. Всё. По времени где-то в районе часа все это заняла установка. Все, сейчас прикручиваем подушки, заднюю траверсу. Пока, потому что он стоит на домкрате. Вот так. Ну и все остальное, глушитель, кардан. Следующее видео будет, когда куплю проводку. Установлю блок предохранитель, все остальное. Прокину магистраль топливную до конца. И, наверное, запустим двигатель. Все. Всем пока.